Здравствуй, мой друг. Очень хорошо, что ты пришел. Проходи сюда. На эти мягкие подушки. Располагайся поудобнее. Одевай наушники и слушай. Сегодня мы продолжаем читать роман Джеймса Гарвуда «Золотоискатели». Глава 17, в которой раскрывается тайна. Немного подсолнув и согревшись, Мукоки привязал свой чан для промывки к концу длинной жерди и, не теряя времени, начал снова шарить по дну бассейна. Родерик и Ваби немедленно последовали за ним. С помощью этого своеобразного черпака индеец набрался на большое количество песка и гравия, который немедленно высыпал на плоский берег. Молодые люди тотчас же занялись детальным анализом этой пробы и стали проворными пальцами отбрасывать в сторону все ненужные примеси. Их тут же постигло жестокое разочарование, так как в первой пробе они не нашли ни единой золотой песчинки. Нет, в таких случаях всегда предпочтительная, тщательная, серьезная промывка, сказал Родерик. И с этими словами он побежал к стоянке за другими чанами. К тому времени, как он вернулся, Мукоки высыпал на то же место содержимое второго чана, которым занялся один Ваби. Не прошло и 2 минут, как молодой человек вскочил с места и начал отплясывать веселый и забавный танец. Мукоки, готовый в 3-й раз отпустить свой чан в воду, остановился, сделал выразительную гримасу и, ни слова не говоря, взглянул на юношу. «В чем дело?» — спросил Родерик. «Да, собственно говоря, ни в чем», — крикнул в ответ Ваби. «Так, чепуха, о которой говорить не стоит. Впрочем, что ты скажешь об этой штучке?» И он протянул Родерику правую руку, на ладони которой сверкал и чудесно переливался золотой слиток необыкновенной чистоты. «Но это изумительная находка!» — в свою очередь воскликнул Родерик. «Мы, пожалуй, не ошиблись. Бассейн действительно полон золота. Это ловко». Взяв один из своих чанов, он зашел несколько дальше в воду и погрузился по пояс. Когда он вынул и стряхнул чан, он обнаружил в нем 4-й по счету большой золотой слиток. «Пожалуйста, Ваби, не очень важничай», — заявил он. «Я нашел слиток почище твоего. Вот взгляни. Мы добрались до того места, которое искали, и теперь можем смело сказать, что каждый из нас составил себе состояние. Мы одержали, наконец, полную и блестящую победу». Ваби взял из рук приятеля золотой слиток и начал внимательно разглядывать его. «Но это еще не все», — продолжал Родерик, встряхивая чан и обнаруживая сотни золотых блесток. «Смотри, сколько песчинок. Я, право, не знаю, чего тут больше — песку, гравия или настоящего золота». Серия последующих промывок дала золотоискателям много слитков всевозможной величины и, кроме того, бесчисленное количество золотой пыли. Когда день
так уж и успешно будем работать 30 дней подряд, то выходит, что за целый месяц мы получим 22 800 долларов. Я поражен, я потрясен, подавлен и так далее. Уж если считать, сказал Мукоки, так подсчитайте, сколько мы соберем за 20 тысяч лун. При этом его бронзовое лицо покрылось такими частыми морщинами, что, пожалуй, число их превзошло количество линий, изображающих горы и реки на географической карте. Впервые за всю свою, правда, недолгую жизнь Ваби услышал такую острую остроту с уст индейца. Справедливо возмущенный такой насмешкой человека, который, очевидно, совершенно не ценил желтого металла, Ваби стремительно ринулся на него, сбросил его с вершины скалы, на которой он отсидел, затем вместе с Родериком побежал к тому месту, где Мукоки упал, и начал катать его, как бочонок. Но в сущности говоря, слова старого траппера вовсе не были так глупы, как могло в первую минуту показаться. Действительно, золота оказалось чрезвычайно много. Трое человек в продолжении многих дней безостановочно занимались только тем, что извлекали золото из речных источников. Драгоценный металл скоплялся в маленьких замшевых мешочках, тщательно перевязанных и толстеющих с каждым днем. Золотая жатва достигла своего максимума на 7-й день, когда один только Родерик намыл 17 слитков, из которых один был величиной с последние суставы его большого пальца. Но на 9-й день произошла резкая и совершенно неожиданная перемена. Мукоки по-прежнему продолжал набирать полные чаны с песком и гравием и передавал их молодым людям, в обязанности которых входило промывать золото. И вот с самого начала 9 суток все трое обратили внимание на то, что золото, как бы по волшебству, совершенно иссякло. Очевидно, запас золота, хранившийся на дне бассейна, был исчерпан. Золотоискатели